Почему не нужно бороться с накипью? Во-первых, потому что победить ее все равно не получится. Так как, если у вас жесткая вода, то тен в вашей стиральной машине в любом случае рано или поздно потерпит поражение от накипи. И никакие средства не защитят ваш тен навсегда, а только продлят срок его службы на некоторое время. В лучшем случае вы оплатите и замену тена, и средства от накипи. А вот в худшем случае к этим тратам нужно будет добавить еще и замену крестовины, которую разъедает средства от накипи. Здесь важно отметить, что замена крестовины в разы дороже, чем замена тена. И мне кажется вполне логичным не пытаться продлить срок службы тена ценой более дорогой крестовины, если тен в любом случае придется заменить. А если у вас не жесткая вода, то ваш тен и без помощи средств от накипи имеет все шансы пережить стиральную машину. Таким образом, нет никакого сценария, в котором применение средств от накипи было бы оправдано.